Здравствуйте. Сегодня речь пойдет об довольно интересной теме, которая называется храп. Многие, кто спит рядом, испытывает такие неудобства от любимого человека или от того, кто спит в соседней комнате. При длительных командировках, при передвижении в самолете, в поезде. Что такое храп? С одной стороны, не сказать, чтобы это была тяжелая, изнуряющая болезнь, но с другой стороны, это и часто является как бы предвестником и индикатором, который говорит о том, что в организме человека и с его здоровьем не все в порядке. Сам по себе храп – это колебание стенок верхних дыхательных путей, задних концов носовых раковин, язычка мягкого неба, носоглотки, миндалин, корня языка при прохождении воздушной струи, при вдохе, у некоторых пациентов при выдохе возникает биение друг от друга и возникает такое явление, как звуковой феномен храп. Часто, хотя не у всех, такое явление сопровождается и с более грозным осложнением, которое называется остановка дыхания во сне или апноэ сна. Для того, чтобы диагностировать эти состояния, в нашем центре существуют две методики. Первая методика – это непосредственное исследование сна. Используется аппарат Somnочек микрокардио. Пациент с этим аппаратом спит, получает его у нас. При помощи компьютера идет расшифровка всех данных, всех сигналов, на котором можно определить несколько, скажем, жизненно важных параметров. Первое – это насыщение крови сна во время кислородом, так называемая сатурация. В норме у человека она до 95, если ниже, это признаки недостаточности кислородного обмена. Второй параметр – регистрируется количество задержек или остановок дыхания и существует индекс пересчета на час. То есть все остановки или задержки дыхания за время сна, которые регистрирует компьютер, делятся на общее время сна и определяется индекс апноэ-гипопноэ. В норме, если до 5 как бы считается это норма, от 5 до 15 это легкая степень, выше 15 до 30 средняя и выше 30 остановок дыхания в час это тяжелая степень, которая требует отдельной терапии, отдельного, скажем, обследования, и это довольно серьезное состояние. Второй метод исследования – это конусно-лучевая компьютерная томография, сокращенно КЛКТ-3D, исследование верхних дыхательных путей. Это исследование тоже делается в нашем центре. Это исследование позволяет определить состояние полости носа, перегородки носа, носовых раковин, переднее, заднее, боковое состояние носоглотки, расположение корня языка по отношению к задней стенке глотки, расположение или, скажем, аномалия прикуса, насколько нижняя челюсть вдается в глубину и затрудняет дыхание через нос. Отсюда делаются выводы, какой уровень патологии имеется у пациента. Или это уровень, скажем, полости носа, или это уровень глотки, или это уровень гортана глотки, нужна или не нужна специальная капа для того, чтобы выдвигать челюсть вперед и освобождать язык от задней стенки глотки для восстановления дыхательных путей. И по исследованию этих двух, скажем, моментов определяется и дальнейшая тактика. Показано или нет хирургическое лечение, или оно противопоказано, потому что имеются, скажем, явления апноэ или остановки дыхания тяжелой степени, что требует СИПАП-терапии. Если показано хирургическое лечение, оно выполняется тоже в условиях нашей клиники. Это операция по исправлению перегородки носа, крестотомия, это уменьшение объема нижних носовых раковин и, скажем, изготовление капы для того, чтобы отодвинуть язык от передней стенки гортанной глотки. И операции на мягком небе. Это
при помощи аппарата Сургидрон радиоволновое воздействие на ткань. Это резекция язычка, это передняя фарингопластика, при которой часть ткани мягкого неба удаляется, и специальными швами оно поднимается кверху и выдвигается вперед. То есть все эти моменты, да, можно осуществить у нас, но предварительно проведя необходимые исследования. И вот эти вот два феномена, храп и остановка дыхания во сне, они часто присутствуют у одного человека. С одной стороны, да, человек вроде как бы храпит, и никакой патологии большой особо не возникает, с одной стороны. С другой стороны, остановка дыхания и апноэ сна, и когда все это вместе, вызывает прежде всего сонливость дневную, разбитость. Человек просыпается не выспавшимся, не отдохнувшим, что сказывается на трудовой деятельности, что сказывается на здоровье. Появляется избыточный вес, причем он очень трудно поддается коррекции. Появляется избыточный вес, повышенное артериальное давление, которое также трудно поддается терапии. И часто человек ночью просыпается из-за того, что хочется сходить в туалет. Причем за ночь может быть и 2, и 3, и 4 пробуждения. И все это, скажем, симптомы, да, одного заболевания, хронического такого апноэ с явлением храпа. Поэтому не сидите дома, если у вас возникают такие симптомы, если окружающие жалуются на то, что у вас, скажем, со сном не все в порядке, приходите на консультацию, мы будем рады вам помочь.